Вот тут есть и береза, и ель, и сосна. Да, а елочка-то красивая получается. Всем привет! Вы на канале Старшего Мастера. Приближается Новый год, и с мальчишками-шестиклассниками мы выточим сувенирные новогодние елки. Совсем недавно мы изучали соединение древесины в полдерева и изготовили вот такие вот крестовины. Поэтому самое время эти сувенирные елочки в крестовины поставить. Ну, а я сейчас изготовлю пробный вариант данной елки. Итак, начинаем. Для изготовления наших сувенирных елок мы будем использовать остатки от толкушек, которые мы делали на прошлом занятии. Тут вот и береза есть, и сосна, и ель, ясень. Ну, в общем-то, все, что вроде бы надо выбросить, но и в то же время жалко. Я попробую сам изготовить елочку вот из такого вот березового полена. С одной стороны я размечу центр своей будущей заготовки. Это место я наколю шилом. Ну а с другой стороны мне нужно сделать запиливание крест-накрест под углом 90 градусов. Вот так. И по запиловочному бруску сделаю запиливание. Глубина запиливания миллиметра 2-3. Вначале я устанавливаю заготовку вот как раз этой частью в центр передней бабки. Далее пододвигаю заднюю бабку, устанавливаю ее вот таким образом. Закрепляю, все аккуратно прикручиваю. Обязательно ставлю подручник повыше. Делаю несколько проворотов, чтобы не зацепиться. Надеваю защитные очки. И сейчас я сделаю пробный запуск. Ну да, конечно, биение есть, поэтому задача быстро обточить свою заготовку, чтобы это биение устранить. Использовать буду большой рейер. По мере обтачивания я обязательно пододвигаю подручник поближе с целью безопасности. Мне надо обязательно очертить размеры своей будущей заготовки. Для этого я буду использовать отрезной резец. Не добираясь до передней бабки, я выровнял все здесь. И вот дальше я уже сюда забираться не буду. Точно так же я сейчас сделаю торцевание у центра задней бабки. Моя сувенирная елочка будет располагаться между этими отторцованными участками. Сейчас моя задача убрать все лишнее вот от этого края до этого края. Работать буду при помощи большого рейера. Во время работы мне приходится сильнее продавливать резец вот с этой стороны, для того, чтобы у меня получился конус. Во время точения будьте очень аккуратны, чтобы не заскочить резцом во вращающиеся элементы. Месель брать я не рекомендую, потому что вы можете сейчас все испортить. Я сделал заготовку конической формы, и вот сейчас моя задача при помощи линейки и карандаша отметить место, где у меня будет ножка, где будет сама елочка. На ножку я возьму миллиметров 30. Далее у меня остается 100 миллиметров, и это можно сделать. То есть вот столько будет частей у самой елочки. Сейчас я это карандашом помечу и начинаю обрабатывать. Для начала я сделаю саму ножку. И здесь мне потребуется вот такой вот самодельный шаблон. Дело в том, что диаметр отверстия у нас 12 миллиметров. И чтобы мне не промахнуться, я вот при помощи такого шаблона сейчас буду измерять, сколько же мне надо еще снять материала с заготовки. Делать я это буду при помощи отрезного резца. Можно будет даже сделать тоже конической формы. Здесь оставить чуть-чуть побольше,
а здесь сделать поменьше. Тогда я смогу очень плотно насадить на крестовину свою будущую елочку. Сейчас моя задача сделать такую своеобразную лесенку у елочки. И для этой цели я буду использовать два резца. Это резец отрезной и большой месель. Для начала вот по этим линиям я при помощи отрезного резца сделаю углубление. А сейчас при помощи меселя носиком я буду аккуратно делать ступеньки у своей елочки. Вот примерно получается так. Работать нужно аккуратно, чтобы носиком ничего не исцарапать и лишнего не сделать. Поэтому работаем постепенно, постепенно углубляемся. И вот здесь у меня сейчас самый ответственный момент. Очень важно, чтобы у меня елка-то раньше времени не слетела. Поэтому я, наверное, сейчас отрезным резцом сделаю какую-то границу. И теперь моя задача не допустить, чтобы у меня движение меселя привело к отрыванию заготовки. И, наверное, даже я возьму сейчас малый месель. Ну вот, в принципе, моя елочка уже практически готова. Сейчас мне остается ее подшлифовать. При шлифовании стою вот так. Так стоять не надо. Вот такая елочка у меня в итоге получилась. Так, чтобы мне не испортить елку, я ее зажимаю за остаток, так вот, и аккуратно спиливаю. Так, ну и здесь. Все. Окончательно зашкуриваю. Ну вот, в общем-то, елка готова. Готовое изделие вместе с подставкой я покрою льняным маслом. Так, ну и сама елочка. Да, а елочка-то красивая получается. Остатки масла я удалю при помощи тряпки. Итак, торжественный момент — установка елки на крестовину. Ну вот, так изделие выглядит в финале. Итак, уважаемые зрители, вот такая вот елочка, правда из березы, у меня сегодня получилась. Ну, а мальчишки, я надеюсь, сумеют сделать ничуть не хуже. Жду ваши отзывы, комментарии, заходите, подписывайтесь, конечно. Ну а я с вами на сегодня прощаюсь. Всего вам самого доброго, пока!